Функции очага. Ультратонкий очаг с эффектом 3D, без пара и воды. Регулировка мощности обогрева. Индикатор состояния. Регулировка яркости пламени и дров. Пульт ду. Сенсорный дисплей. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.